24 года, 7 лет и Началось все с того, что я нашел кусок картона у себя в подъезде. Попытался сделать что-то максимально функциональное, отказаться от использования полиэтиленовых пакетов, мешков. Сделать небольшое произведение искусства, в конце концов, почему бы и нет. Такие урны можно сделать из оцинкованного листа металла. Это дешево и практично. Данная конструкция урны предназначена для мелкого мусора. Пластиковые и стеклянные бутылки туда не выкинешь. Мы начнем понимать суть потребности деления мусора на пластик, стекло, органику. Проект подразумевает создание сайта, где будут отображаться ареалы размещения урн, последние новости. Также нам можно будет прислать эскизы рисунки, в общем, изображения того, что хотелось бы видеть помещенным на уровне. Таким образом, мы хотим создать в городе небольшие арт пространства, в которых будут соблюдаться своеобразный стиль и тематика. Но ну, не попал. Ну, не точный парень. И хуже, что в следующий раз тоже не попадало, Хотя знаю, что в одну. Также хотелось бы обозначить места для курения. В местах большого скопления людей путем создания специализированных урн можно их разукрасить в виде сигареты, можно просто в броски яркие цвета и опять же со ссылкой на сайт, где, можно, где человек может посмотреть места размещения специализированных урн и, собственно, мест для курения.